Первое упражнение. Высовываем язык как можно сильнее вперед и стараемся кончиком языка дотянуться до подбородка. И держим это напряжение примерно несколько секунд. И повторяем 20-30 раз. Следующее упражнение. Вот таким вот образом фиксируем двумя руками нижнюю челюсть, давим на подбородок и перемещаем нижнюю челюсть вперед и назад, оказывая давление на нее руками. Делаем также 20-30 повторений.